Знаєте, кажуть, що жінки хочуть е, донечок саме тому, що з хлопцями неможливо впоратися. У вас син. Він в дитинстві був непосидючим чи спокійним. Ой, ви знаєте, він був такий усміхнений, він був такий е, лагідний, такий ні, він так гарно співав. Він таке було дитя сонечко. Тому я не мала таких ніяких таких проблем, з якими зараз стикаються батьки. От ця гіперактивність це, звичайно, турбота нинішніх так. батьків. І от, власне, про сьогодні ми про це поговоримо. Вітаємо глядачів першого З вами програма Як ваше здоров'я. Її ведучі Ольга Самборська та Світлана Леонтіва. І наша психолог Анна Зубчевська, як завжди, дасть корисні поради. Всім привіт! Отже, дивіться сьогодні в програмі: Нове покоління, нові проблеми виховання. Як упоратися з надмірною активністю дитини? Унікальні діти. Привіт з майбутнього. А також в рубриках Дві. Компетенції батьків та як схуднути завдяки емоціям. Шановні добродії, я хочу привітати експертів у нашій студії. Сьогодні це доктор медичних наук, професор кафедри дитячої психіатрії Національної медичної академії після дипломної освіти імені Шупика Анатолій Чуприков та фахівець із розвитку дитини Лариса Мантуліна. Еволюція людства дуже легко простежити. за э, детьми. Они больше энергии, не часом надмірно енергійні. Нет, пан Анатолию, на вашу думку, цей наш гиперактивный час так влияет, э, на это це новое поколение детей. Сегодня, понимаете, на всех деток обрушивается электронный шум, появилось множество продуктов, которые мы даже не знаем, как они отзовутся на будущее поколение, хотя сегодняшние, может быть, их проглатывают совершенно спокойно. Вот, поэтому ну, вне всякого сомнения, время влияет. Так хочу сказать, что зараз вот эти все-все гаджеты тем житья, информуя в целом, нервовую систему в будущих поколениях. Более того, говорят о постепенном появлении новых людей, тех, которых раньше не было, вот. и. То есть это такие физиологические уже изменения, да? да? речь идет о постепенном, хотя не очень ярком, но изменении био-нейрофизиологии. Здесь еще нужно говорить о том, что родители нацелены на то, чтобы заниматься развитием ребенка с самых ранних э, периодов. Они хотят, чтобы в два года ребенок уже читал. А в чтобы он... педагогика, что с его приводу думает? Это доброе или это не очень доброе? тенденция такова, что вообще поток информации, который обрушивается на детей, он не посилен всем детям, потому что нервная система у каждого ребенка индивидуальна, и нужно смотреть, конечно, очень... Вот почему гиперактивных хлопчиков больше, чем девчаток? Это связано, опять же, с нейрогормональным фоном и преобладанием, скажем, у мужчин такого гормона, как тестостерон. И некоторых других там особенностей. Вот, поэтому, значит, мужчины, слава богу, всегда Будем, должны были быть несколько да, более подвижными, более энергичными. И Вот, да, добывать пищу для своей семьи и так далее. Когда гиперактивность, ну, это темперамент, и, и, и это не серьезная психологическая проблема, и как отрезать, и когда это уже есть проблема, когда это скажем не более чем черта характера, то это означает, что во-первых ребенок может в случае необходимости и давления со стороны родителей и так Справа далее обуздать себя, обуздать себя и вести себя более достойно в том или другом случае. Как правило, там где начинается как симптом, как болезненное состояние, ребенок не может с собой справиться. Вот он иногда срывает уроки, он иногда ведет себя в этом плане безудержно, безудержно. Педагоги считают, что есть такой тест, который, можно сказать, работает сто процентов. Если ребенок может усидеть 10 минут и просмотреть свой любимый мультик, не вскакивая и не отвлекаясь, то, скорее всего, это все-таки черта характера. Если даже любимый мультик не может сосредоточить его внимание в течение 10 минут, то, скорее всего, что это уже некое отклонение. Кажут, и эти хворобливые тенденции также выявляют в половине выпадки не батьки, а самое Противники детячих садочков, або дошкильных закладов, або школы? Да, потому что этот ребенок, во-первых, он мешает вести групповое занятие, потому что э, все внимание уделено не ему, а группе детей, и нет возможности постоянно, э, как говорится, его одергивать и возвращать в некое задание. Этот ребенок очень тяжело находится, э, как говорится, долго на одном месте, тем более, если нужно отсидеть за столиком или за партой 30 25 минут для него это иногда становится сверхзадачей. Конечно, воспитатели детских садов в первую очередь начинают обращать внимание родителей на то, что есть некая проблема. Буквально за несколько минут мы продолжим нашу цікаву розмову и поговорим також про детей Индиго. А зараз не менш цікава рубрика для тех, кто хочет быть струнким. Аня на рубрика с любовью. Мне начали задавать вопросы, писать письма по поводу этой рубрики. Я бы хотела сейчас на них ответить, потому что Честно говоря, пару лет назад именно этими вопросами и задавалась я сама. Первый вопрос. Скажите, вы что против спорта? Почему? Почему только психологический метод? Почему вы не предлагаете никаких физических нагрузок? Я, конечно же, не против спорта. У меня к этому очень особое отношение. Я считаю, что спорт бывает мужской и женский. Исходя из такого тезиса, знаете, что женщинами рождаются, а мужчинами становятся. И поэтому все вот эти вот преодоления препятствий тяжелые гири, штанги, качание пресса, в общем, все, что нам очень сложно, это мужской путь. Он действительно делает мужское тело сильным и привлекательным. А женский вид спорта, если так можно назвать, это все, что делает тело гибким. Я не рекомендую всем повально заниматься спортом. И лично сама не занимаюсь, каюсь, признаюсь. Вот как хотите, так и воспринимайте. Второй вопрос. Вы что, против здорового питания? Нет, просто я говорю о том, что я не придерживаюсь тех правил эм, здорового питания, которыми сейчас пестрят все журналы и телеканалы. Я ем торты, но ну, я люблю, я сладкоежка. Я пью кофе с молоком. И меня вообще можно застать за многими продуктами, за которые любой бы диетолог просто расстрелял бы меня, наверное. Я говорю о том, что мы все не дурнее собаки. Я хочу это донести до нас. Что мы можем понять, какую пищу, э, какая пища подходит моему телу, какая нет. И это все мы знали с самого детства. Мы просто забыли. Нам с детства рассказали какие-то правила: сколько раз в день кушать, что кушать, почему кушать, за маму, за папу и так далее. И я призываю просто разгрузиться от этих ненужных знаний. И третий самый вопрос такой: вот. Если у меня нет этой фотографии, на которой я себе нравлюсь, и которую вы рекомендуете пришпандерить к холодильнику, бывают Люди, бывают случаи, которые и в детстве себе не нравились, и в юности. И это не вопрос возраста, любовь к себе. Все дело в том, что сделайте себе коллаж. Возьмите себя, лицо, и приклейте себе эти ноги, чего вам там в вашей душе не хватает. Вы поймете, что вам навязано, Длина ног, к примеру, длина рук, цвет волос или еще что-нибудь. Вы найдете свой образ, к которому ваша душа действительно стремится. Сделайте коллаж, свой идеальный образ стройности, красоты. И все-таки повесьте его на холодильник. Стройните только с любовью к себе. Вырастить маленького гения, за не зашкодить дитячій психике. И про это нам будет рассказывать... Наша гостя Наталя Рибак. Вона прийшла не сама, а з чудовими гостями це її учні Гліб Валерій і мама Вікторія. Ваші сини, я знаю, гіперактивні так. ще плюс їх двоє. Так. Як ви справляєтеся? Дуже важко, звичайно. Але було дуже важко, коли вони були маленькі. Зараз вже трошки легше. А зараз вже до дорослі, 6 років. Так, Вони дуже розумні. Але не слухняні ну принаймні зараз вони сидять, я так розумію, тому що їм цікаво. Пані Наталі, Чому? Правильно, От як займатися з такими дітками, з дітками обдарованими, особливо правильно сказали, що дітям в першу чергу потрібно зацікавити їх. Їм треба, щоб було цікаво те, що ми даємо. Тому що дійсно ми повинні їх навчити підготувати до школи, читати, рахувати, але в тій формі, яка їм буде приємна, це звичайно через гру. Зміна діяльності під час заняття, переключення уваги, зміна занять за столом, зміна на калимочку, порухалися динамічні хвилини. А у мене з питання до Вікторії, чому ви вирішили віддати от хлопців школу обдарованих дітей? А що ви в них побачили? В які особливості? Що вони вміють? Вони вміють у все. Ну по-перше, треба займати дітей, бо вдома це дуже ну, важко з ними споратися. Вони завжди бігають, і кудись, як мама потрібно направити їхню енергію. Кажуть, що всі діти обдаровані, так. а просто в певний момент неправильне навчання, неправильне виховання, їхню обдарованість пригальмове. Як навчати дитину, як у вас проходять уроки, для того, щоб не втратити її обдарованість? Е, розумієте, ми всі дорослі е, любимо, щоб займатися улюбленою справою, яка приносить нам натхнення і щастя. Тому я поставила краще питання, щоб зробити щасливо виростити щасливу, реалізовану дитину, людину ваші поради батькам в як розпізнати обдарованість дитини, як обрати для неї заняття. в як виховати обдаровану дитину? В нас приходять на заняття вже з півтора рочку. Заняття 45 п'яти хвилині дитина знаходиться з мамою, але там зовсім різні напрямки діяльності. Тобто, це і музичні інструменти, елементарні. Це не 45 це хвилин творчі. однієї Ні, 3-4 хвилини іде зміна діяльності. І ви розумієте, для мене найбільше щастя, коли мама після місяця, наприклад, від відвідування таких занять каже. Я вам дуже вдячна. Я побачила свою дитину. Я вже знаю з чим і займатися вдома, розвивати її нахили. Я вам дуже дякую. А зараз пропоную подивитися сюжет Це ж таки про те, хто ж такі діти індиго. Аурою метафізики називають енергетичні оболонки живих організмів. Існують деякі прилади та методики, що дозволяють фізично виміряти розмір, форму, колір, інтенсивність аури. Найчастіше екстрасенси бачать навколо людини шар певного кольору червоного, помаранчевого, зеленого, фіолетового. У 1978 році американська ясновидиця Ненсі Ентейп Тейп виявила дитину з новим кольором аури. Які художники назвали кольором індиго? А от аура звичайних дітей була, як правило, золотистою. І з того часу феномен дітей індиго постійно вивчається та викликає безліч суперечок. Дитина індиго з народження може демонструвати певні риси характеру, незалежність, упевненість, безкомпромісність. Такі діти часто поводяться доросліше, ніж самі батьки. Діти із синьою аурою мають розвинуту праву півкулю мозку, наслідком чого є вроджений артистизм, інтуїція та творчі здібності. Сьогодні метафізики говорять про те, що на зміну дітям індиго приходять діти із кристалічною аурою з яскравим та чистим світінням. Народжуються діти-кристали великими, їхня вага значно перевищує стандартну: мають крупну голову, великі очі, проникливий погляд. Батькам здається, що такі діти наче сканують дорослих і намагаються спілкуватися телепатично. Можливо, саме діти із кристалічною аурою змінюватимуть світ у третьому тисячолітті. Зроблять відкриття, що відкинуть хвороби і біди, і подовжать життя людству. Пане Анатолію, Что говорит традиционная медицина про детей Индиго? Дети Индиго – это настолько такая сборная солянка, в которой намешаны, скажем, дети с аутизмом, дети с легкой органикой, дети, скажем, с действительной талантливостью. Пани Ларисо, вы имеете такую самую думку, или ну, скажем так, ни классическая педагогика, ни классическая медицина не имеет определения, что же такое ребенок-индиго. Поэтому каждый, наверное, и педагог, и родитель вкладывает в это понятие нечто свое. Конечно, родителям хочется видеть некую особенность собственного ребенка. Он единственный и неповторимый. Если есть такое понятие, как какие-то новые дети, родителям очень хочется, чтобы именно их ребенок был причислен к этой категории. И горе новых детей. Пан Анатолію, еще до вас такое запытание с приводу медикаментозного лечения гиперактивности. Когда это потребно робити, Когда действительно в детском саду на ребенок переворачивает все вверх дном, когда на ребенок импульсивен, а импульсивность может заключаться даже в том, что он будет, скажем, агрессивен по отношению к сверстникам. Иногда нападать даже на, на, скажем, воспитателей и так далее. Это, Но, это бывает. Я это как мама бывает. и, и, и внука вну, своей бабуси, я бы его выкупала в логенькому дворе Валерьяны. А вы бы что сказали? Так вот, тех детей, о которых я говорил, надо непременно все-таки показать специалисту. Вот и это может быть даже психолог, который в конечном счете э, может с вами обсудить проблему, проблему гиперактивности и предложить вот э, нечто вроде бы отвара валерьяна или еще чего-либо. Это раз. А второе, почему все-таки надо идти к врачу? Природа гиперактивности может быть разной. И поэтому этот ребенок должен дополнительно быть обследован. Да. То, в том числе электроэнцефалограмма, в некоторых случаях даже МРТ и так далее, и так далее. Бо гиперактивность может быть проявом какой-то другой, да. более сложной хвороби. Да, да. Багато случаев цієї гиперактивности з'ясовуються саме в дошкільному віці, в дитячих садочках, и это делают викладачі. Как батьки это сприймають? Родители, конечно, не всегда спокойно воспринимают какие-то высказывания по поводу собственного ребенка. Это неприятно однозначно узнать, что с ребенком что-то не так. И гоня вот эту мысль, конечно, родители очень часто просто теряют время, которое можно было бы потратить на то, чтобы уже обратиться к специалисту и получить квалифицированную помощь сучасна педагогіка, така психологічна, каже про покарання. От, э, чи застосовував? Ні, Oh, вот я бы делала это вас. Да, да. О, оно не действует, потому что очень часто ребенок не понимает, за что его наказывают. Хотя родителям кажется, что они постоянно проговаривают и озвучивают, за что же ребенка наказали. Но здесь родители делают сами много педагогических ошибок, потому что сказать ребенку «не балуйся», не балуйся" это не сказать ничего. Нужно, скорее всего, ему предложить другую деятельность. А когда папа Пришел с работы уставший, ему очень хочется отдохнуть на диване, а ребенок прыгает на этом же диване и <laughs> встать с дивана у папы нет никаких сил. Мы рекомендуем просто тогда не обращать внимания на действия ребенка для того, чтобы в конце концов это не приводило к, то к тотальному непослушанию. Потому что дитина хочет уваги и спілкування, а батьки родители часто цієї уваги детей позбавляют. Мы зараз передамо слово нашему психологу, Яка точно знает, что не только доросли, не только дети учатся у дорослих, а и доросли учатся у детей. Анечка. Продолжать познавать мир, удивляться ему. Дети очень способствуют этим процессам. А совсем недавно мои сыновья, которым по 10 лет, принесли мне книжечку-притчи, сборник такой. Я подумала... Боже мой, как это прекрасно, когда дети сами читают такие книжечки. И начали мы читать и обсуждать одну притчу, которая звучала следующим образом, что воспитание детей, прежде всего, самое важное, первый период, быть таким родителем, который не допустит, чтобы птенец вывалился из гнезда. И второй этап – позволить птенцу улететь из гнезда. И мы очень долго с ними обсуждали эту притчу, как они понимают, как я понимаю. И я для себя сделала новый вывод, которым хочу с вами поделиться. Есть две категории родителей. Одним очень сложно удержать, чтобы птенец не выпал из гнезда. А вторые родители, им очень сложно отпускать своих детей из своей жизни. Я отношусь к первым, в первую категорию попадаю родителей. Этих людей характеризует, этих родителей, то, что у них очень много своей жизни. Они, они знают, чего они хотят. И как-то вот дети, вот знаете, вот как же поделиться этой жизнью с этими существами? И поэтому им очень легко их отпускать, они их не держат. Мы относимся, этим мы родители, к детям как к равным личностям, дети-друзьям. Что можно посоветовать таким людям? Потому что все-таки очень важно на первом этапе, не вы... чтобы они не вывалились из гнезда, вспомнить вспомнить самое главное, что любые цели можно осуществить, раз вы уже знаете свою миссию, раз вы уже понимаете смысл своей жизни. Вы можете управлять временем, и нужно поделиться жизнью, да, временем на планете Земля со своими детьми, уделить им это время. Какая часть этой жизни? Это вопрос лично каждого, но это нужно. Нужно научиться это делать. А вторые родители, которые ну никак не могут отпускать своих детей, там другие уроки идут, тоже очень интересно. Интересные. Этим людям нужно научиться жить своей жизнью. Ни в коем случае не говорить вот этого. Я вложила в тебя всю свою душу. А что значит? Теперь нужно ее тебе вернуть? Нет. Дети приходят к нам для того, чтобы мы их вырастили, выучили и отпустили. Это свободные души. Поэтому ищите. Ищите ответ на вопрос, зачем лично я здесь живу. И когда вы найдете, вам будет легко расставаться с вашими малышами. Продолжайте учиться и познавать мир со своими детками. А ми продовжуємо говорити про обдарованих дітей. Ось наші герої вже зайняті, малюють тихо, спокійно, їм цікаво. І ми зараз розкажемо ще кілька ігор, якими можна зайняти гіперактивних дітей. Але спочатку хотіла б все ж таки ще запитати у пані Наталі, у пані Вікторії. ваші конкретні поради батькам. Я поділюсь своїм опитом. Це должен бути режим дня однозначно. Так буде легче мамі. Ребенок четко должен знать, когда он встает, когда он кушает и когда он спит. Второе ⁇ это должно быть постоянство действий. Признаюсь, честно, не всегда получается это, но я очень сильно стараюсь. Если сегодня нельзя это делать, то завтра это тоже нельзя делать. Это нельзя допускать важный, такой ошибки, что сегодня мы положим и разбросаем игрушки в эту коробочку, а завтра, ладно, оставим это любить детей, не знаю, совместные и игры проводить Как их можно вместе? не любить? Вот в, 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 они просто прекрасные, вы как можно да, да. Как можно детей. больше уделять внимания. А вас, ваши порады? Я считаю, что за законами СССР, то в жизни нам сейчас приносить уроки. И я считаю, что дети, которые отличаются от наших стереотипов, наших ожиданий, приходят и ломают, как мы думаем, наше жизнь. Вони просто звертають увагу на наші внутрішні недоліки. Тобто, в першу чергу, треба працювати над собою. По-друге, я хочу порадити батькам, щоб вони відкидали претензії від бабусі дітусів, що вони неправильно виховують дітей. Чому? Тому що за тими рецептами, як виховували нас, ці рецепти вже не працюють. Я вам дякую, пані Ларисо. От ви до нас приєдналися, і я знаю, що знаєте ігри, якими можна зайняти гіперактивних дітей, поки ну, хоча б знаєте, є є такий жарт в дитина. Відволіклася на свої шкарпетки, на свої ніжки зі шкарпетками дві хвилини спокою. як знайти ці дві хвилини? Все дети так умеют себя самостоятельно организовать. Есть и дети, которым лучше предложить некие задания, которые будут для них обязательно интересны, потому что если задание не лежит в области интереса ребенка, это будет... Э, это будет навязывание да, и не Да, и скорее всего, ничего. что в следующий раз они просто откажутся выполнять это так. задание. Можно предложить им... А вы да, будете садимся. зараз хотите, выполнять задание? Цикаво. Вам сподобится. Да, Давайте, посмотрим, а потом думаем. что у нас получится, когда мы соединим. Все точечки. Так, что-то получится очень красивое. Ну, аллец вот с малюванием. Повязано, так можно сказать. А, вот задания, задания, задания могут быть, э, Целуха, так? Так, ну, Если у нас, их, да, а. если мы понимаем, что у детей страдает концентрация внимания, то, конечно, задания желательно, чтобы были легкие, но нацелены а, на формирование тех навыков, учебных навыков или психических процессов, это внимание, допустим, которые у них страдает. Кроме этого, можно предложить разные. Точно так же обучающие упражнения, но эти упражнения будут достаточно легки. Можно. Угу. Из-за того, что это большая клетка, и, скорее всего, у -у -у. это не будет э, трудности выполнения э, в этом задании у, у детей, не возникнет никаких трудностей. Они с удовольствием согласятся их делать. Я То, я что получилось? Так. Гусь у меня получилось. У тебя гусь получился. а У тебя что получилось? Лев. Лев! лев. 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 А давайте напишем, с какой буквы начинается слово лев. С буквы? Молодец! Пиши. А у тебя? Гусь. Умница! Напиши эту буковку. Если мы хотим, допустим, продолжить чтение, то можно предложить ребенку читать... Так, а ну открой, что там у нас? У нас есть такое задание, называется «Слова с секретами». Если ребенок правильно прочитает... А можно ему Так, а здесь что написано? А давайте, а давайте нам. Молодець! Посмотри, О, а а нам. здесь та а а а ти, а ти, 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 ти що? А що написано? Ні, я не зможу у них відібрати. Ну, я просто скажу глядачам, що Мак. там картинки, намальовано Мак. все, що вот. написано. Все, я вам дуже дякую. Повертайтеся до да. Світлани, а ми тут зараз продовжимо грати. Якщо це вже медикаментозма, якщо це вже діагноз встановлений, от який відсоток. великовности, чьи-то гиперактивность уже на все життя. Что скажете? Вы знаете гиперактивность, если она, скажем, такие, сам, сама по себе, сама по себе до подросткового возраста не утихомирилась, ага. да, а, а, а это случается, да то, к сожалению, в подростковом возрасте она может даже усилиться, обостриться. И в чем-то поведение ребенка, в данном случае уже подростка, может стать антисоциальным. Поэтому для родителей это очень сложный период, тем более он сложен и для школы и так далее. Вот. И в последующем... Если родители в конечном счете не найдут управы на этих детей с помощью ли специалистов, в фармакологии, в последующем они могут идти по жизни расторможенными, склонными, скажем, к употреблению спиртных напитков, каким-либо другим видам зависимости. Вот. Степишь и... в разливе. Да, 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 да. Дита. Опуститься на социальное дно и так далее. Поэтому Хотілося б, щоб все таки роді обращали на це внимание і прибігали к до допомоги психологів і спеціалістів психіатрів. Пані Ларисо, наостанок такі гіперактивні діти, вони звичайно їм треба кудись подівати подіти свою енергію. Як правильно скерувати її в правильному напрямку? І чи потрібен якийсь окремий раціон харчування для цих дітей, які ось такі рухливі? Я думаю, что занятие спортом было бы очень хорошей альтернативой вот этой чрезмерной подвижности. Поэтому желательно, чтобы родители подобрали тот вид спорта, который бы нравился ребенку, и был очень энергозатратным. Это плавание, это может быть какие-то единоборства для мальчиков. Тогда он будет уставший приходить с тренировки и засыпать очень рано. Что касается да, некого питания, то считается, что, допустим, много сладкого может привести к перевозбуждению э, таких детей. Э, это уже родители, конечно, сами для себя решают, насколько они готовы... Исключить шоколад. Да. А насколько категория. они готовы лишить ребенка этого удовольствия, но хотя бы ограничиться э, каким-то э, минимальным употреблением сладости, я думаю, что стоило бы. Это важно. Я думаю, для истории это надо зафиксировать. Дело в том, что, может быть, они единственный раз в жизни со специалистом, психиатром встречаются. Потому что им не треба, так? Им не нужно. Это замечательные совершенно детки. Вот. И рисунки у вас мне очень понравились. Очень хорошие. Вы молодцы. Шановні добродії, станьте героями нашої програми. Приходьте до нас всі реквізити ви бачите на екрані. І тут, в студії, разом ми дізнаємося, як ваше здоров'я. Бувайте.